разбирать, смотреть, прокачивать, менять колодки, чистить диск тормозной. А сейчас будет левый толкать, видите? Так, вот видно, воздух уходит. Видно, что на колодках равномерный износ. Тормозные колодочки обхватили тормозной диск розового цвета. Всем привет! Продолжаем рассказ про опыт эксплуатации велосипеда Forward Apache 2930 диск. Что хочется сказать? На пробеге 1147 километров очень сильно начали скрипеть тормоза. Вот, пожалуйста, послушайте. Причем легкое нажатие осуществляю. И вот еще один вариант. Скрип идет, причем зажимаю практически на полную передний. Вот, он не тормозит. Будем разбирать, смотреть, прокачивать, менять колодки, чистить диск тормозной. Поехали. Видно, что на колодках равномерный износ. Сейчас будем дальше демонтировать все это. Дается мне, что здесь масло попало на колодки. Зажимается равномерно, видно. Ну что, приступаем к прокачке. Продавил старую жидкость. Так, вот видно, воздух уходит. Присмотреться. Пузырик. Еще пузырик. Там воздуха, походу. Угу. Все, тормозим. Закрываем нижнее отверстие. Та жидкость, которая была, на розового цвета. То, что я заливаю, вот такой желтоватый оттенок имеет. Поршня развел. Все, теперь вставляю пока что бэушный, чтобы не потекло. Попробую проверить на бэухе, на этой вот. Вставляю, потому что мало ли сейчас поршня что-нибудь ливанет и зальет мне новые колодки. Так, все, запихиваем их на штатное место. Все, вот они встали. Где у нас этот
плинтик. Загибать его не будем. Вот, не знаю, сейчас надо будет проверять, смотреть. Сейчас пробуем, собираем на место. Попробовали тормоза, сейчас у нас схватывают. Возьмем и поставим новые колодочки. Так, ну вот колодки в собранном виде. Левая колодка. Вот правая колодка. А вот, смотрите, нажимаю на рычажок переднего тормоза. И вижу, как немножечко отрабатывает поршня. Тормоза у меня сейчас не закреплены. Получается, смотрите, вот сейчас я их расслаблю. Вот что касаемо регулировки. Вот видно, что все это ходит ходуном. Может быть такое, что зажат, допустим, левый поршень, вот, и будет отрабатывать больше право. Вот видите, больше право отрабатывает. Может быть собрано наперекосяк. Вот в другую сторону сейчас я продавлю немножечко. Правый. А сейчас будет левый толкать, видите? Бывает и такое. Но я в ручном режиме сам так фиксирую. Немножечко поджал левый. Пробую сейчас подзажимаю правым. Еще чуть-чуть. То есть в ручном режиме центрую. Вот, примерно так. Зажал сейчас тормоза передние. И слегка подтягиваю. Тормозные колодочки ухватили тормозной диск. Вот, сейчас отпускаю. Все прекрасно.